Так, всем привет! Наверняка вам интересно, что находится у меня в холодильнике. У меня там находится хлеб, молоко, какая-то странная сковородка в белых точках. Видимо, она уже просроченная. Ее надо скоро будет выкидывать. Так, ну что у меня? Вон там сыр есть. У меня есть. Все у меня есть. Соус томатный, он очень вкусный. Да, это томатный соус. По-кавказски особо острый, да. Но он очень вкусный, если его просто так есть. Ну что, у меня есть там кефир. Вот. Но у меня еще много чего есть, ребят. Но если мы наберем под этим видео 100 тысяч лайков, тогда я выпущу еще один ролик, что находится в моем шкафу. Всем пока.